اليوم. الحمد لله الذي خلق فقدر واحسن تقديره، والصلاه والسلام على عبده ورسوله والذي ارسل بشيرا ونذيره، وعلى اله واصحابه الذين امنوا به وعزروه ونصروه، وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Bütün varlıklı yurttan var edip her kaysasına takdirinde bilgiler için bunu yazmış ve okurken bitmişim. Allah Rabbimiz Rahman'ı sene her makta kulağları da sayıdın. Alemleri ve rahmeti itirip gündürülmüş, dünya hayatında bizge sebepçi olan Allah'ın hak ilçe süsü gelmendesi Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e hayır dua selamlarımız, ümmetin diğer kümmelerimizden nokta olsa salavat-ı şeriflerimiz de olsaydı. Allah'ın birliğine, Peygamberinin haklarına iman getirip, canlılarını tızlanmış için iman-ı İslam'ın bütün alemlerine giriştir için tırışkan Ehl-i Beyt'e hem sahabe-i kiramlarına şu layık kıyamet gününe kadar Allah'a bütün izgilikte yürüye unutulan bendeleri de olsaydı. Allah'tan başka mabut bir hakkı yok. Yalnız özgüle dikenlikle bu hakkını bilen, cümlemizde imanlarımızı hayırlı izgi ameller bilen nurlandır. Yaşarlarında Rabbim Allah nasip eylesin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hak işi süsüyken bendesi ikendi ki bu hakkı bilen cümlemizde sünnet-i seniyyesine eğerip ümmeti bulup yaşarlarımızda ümmeti bulup dünyadan kuşularımızda mahşer meydanında da ümmeti bulup kovarlık Allah'ın rahmetine Habibi sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine işgülerini nasip ve müyesser kılsaydı. Dillerimizde ansat bulan, Allah'ın mizanında bu şeyinde olup bulan, bu mübarek şehadet kelimelerin bir gelişi beytik, bilgenlerimizde tekrar, bilmekenlerimizde inşallah iyiyle bulun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا رب يا فنردن سيد الأيام جمعنا حرمتنا الله عليك إزجي يردنا شتى İmanlı kardeşlerimle birgeleşip Cuma farzını diyeyim, rahmet ve rızasına girişim deyip gelgen muhterem aziz kardeşlerim, muhterem amastaylar, şirketler, hamdolsunlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Rabbimizin bitmez rahmet bereketleri her iki dünyada ve selam-ı cümlemizde bulup bu yurdun ekibilerimizde mübarek devamlı kılsaydı. Sivud-i elhamdülillah, 2018 июнь 15 день по хиджре пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям 1439 год Шавуэль, первый день и первые пятница. Это был благословенный месяц. Еще какой день? Эйд-уль-Фитр. Ураза Байрам. Рамазан закончился. Праздник сегодня. Начинали по-разному. Некоторые на день позже, но альхамдулилля во всем мире осознали и празднуем вместе. Праздник три дня продолжается. Если целый месяц пост соблюдать было святое дело, праведное дело, кто будет пост соблюдать сегодня, завтра, послезавтра, это харам. Грех большой. Как так можно? А вот так. Порядок кто устанавливает? Аллаху субхану ва тааля. Целый месяц не кушать, не пить. Это самое правильное дело считалось. А сейчас кушать. И угощать друг друга. Это шариат. Закон установлен Всевышним. Потом, как хочешь, можешь и дополнительные
понедельник, четверг, каждый лунный месяц посередине 3 дня можешь дополнительные посты соблюдать. Праздник, но что-то улыбки не вижу. Устали кушать? Отцы на месяц легко было. Кто скажет, очень легко было? Навряд ли кто скажет. Только с осознанием того, что это Всевышний будет. Если какой-то врач тебе скажет, курить нельзя, пить нельзя, а ты смотришь, он вышел там, сам курит и пьет. Или такое лекарство прописал, а еще чуть-чуть врача, который получше, пограмотнее, он что скажет. Этот что скажет, в интернете посмотришь, к этой болезни какое лекарство самое лучшее. А здесь всю жизнь человечества думает и трудится, чтобы найти пропитание и жить. А тут ибадат, поклонение Всевышнему, ни руку саждать, ни намаз, ни хадж, ни закят. Когда
переходишь из этого мира в мир вечности, дай Аллах всем нам, чтобы с иманом перейти. А всю жизнь шайтан, он будет стараться тебя отвратить, чтобы ты вкус и лаззат имана потерял, чтобы ему в аду вместе руководство было, чтобы ему скушать там не было. Аллах Субхану ва Тааля, второй стол, намаз, 5 раз в день, вообще-то 50 было приписано. Да? Лейлят Мирадж. 50 раз в день. Посмотрим на сами на себя. 5 раз в день успеваем? Некоторые даже это не успевают. Даже 1 раз. Хотя верят во Всевышнего. Аллах Субхану ва Тааля предписал 50. Кто упрашивал пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, чтобы он попросил у Всевышнего уменьшить? Муса алейхи салям. Пророк Мухаммад, алейхи салям, послушался и попросил. Опять Аллах Субхану ва Тааля уменьшил. 45, 45, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. И то Муса, алейхиссалям, говорит, попроси, чтобы Аллах тогда уменьшил это. Мои не смогли исполнить. Поэтому мы чтим всех посланников Божьих. Всех, ни одного не отделяем. Не говорим, это не наши. Раз они посланники Божьи, пророки, они наши. Потому что мы все частицы вот этого человечества. Из семьи Адама и Евы. Всю жизнь. Если не можешь стоя исполнять, сидя читай. Сидя не можешь, ложись, но все равно исполняй. И потом пост. Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ас-сауму ли ва ана аджзи бихи». Пост ради меня, говорит Аллах. И саваб за это я даю. Сам. То есть никому, ни ангелу никому не будет. Если за намаз предписано столько-то, столько-то намазов, за любое доброе деяние, сколько самые меньшие? 10 раз больше. Садаха дал, рубль дал, ангелы записывают 10. 10 дал, записывают 100. 100 дал, 1000 записывают. Намаз. Сам исполнил. А если джамаат, 27 раз больше саваб записывается. А за руза Аллах Субхану ва Тааля говорит, без счета. Раз я даю сам без счета, никакого ограничения нет. Даже садака, даже на нас и прочих, от 10 может возрастать до 700. От того, с каким желанием ты исполняешь этот намаз, от того, с каким намерением и с каким сердцем, скрипя или щедро от всей души, совершаешь это добродеяние, или ради показухи, чтобы сфотографировали, в газете показали, в телевизоре показали. Если ради этого впустую будет совсем. Закят есть. В год только 1 раз. Моментально, 5 минут. Но это тоже столб и стану. Хадж в жизни 1 раз, если сможешь. Не сможешь, то тебе не фарс. Не мучайся. Но трудись так, чтобы смог и хадж совершить. Сейчас уже почти что каждый год в Турцию или Египет, или там Таиланд, или куда на массаж ездят. На пляже. А равняется столько же, сколько же хадж. В хадж в жизни 1 раз съездил. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит потом, где бы люди не встретились, 2-3 человека,
о хорошем говорят, о добром говорят, друг другу помогают, это уже хадж. Даже вот в мечеть пришли, это уже хадж. Джума пришли. Или какое-то доброе дело собрались. Люди что-то обсуждают, как жизнь еще лучше устроить. Во всем должен быть порядок. Даже дорогу перейти правильно, уличное движение, даже ехать все везде нужно. А пост зачем? Аллах Тааля говорит, «Лаалякум таттакун». Может быть, соблюдение поста вы будете более богобоязненными. Богобоязненные что? Побоятся Бога. Он что, волк или тигр? То есть соблюдать божественные законы. Это можно, это нельзя. Это халяль, это харам. Это хорошо, это плохо. Когда это есть у человека, даже котенок уже учится этому. Мать его учит. Даже скотина учит своего дитя. Что хорошо, что плохо. А человек это абсолютно должен знать, потому что он халифатуллахи фи арди, наместник Бога на земле. Ради него все это создано. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, даже когда спит, тот, который соблюдает ураза, это айбадет. Он спит, а ему салат записывается. Не кушает и пьет. Полдня поспал. Некоторые так проводят. Это в весне. У нас 18-19 еще. Но в Кавказе уже только 16. В Мекке или в арабских странах еще меньше. Но зато, смотрите, у нас какая погода. Почти что как апрель, как май. А в Таджикистане 44 градуса. Но зато на день позже зашли. Сэкономили. Аллах Тааля после половины такой же кутал погрел. Зачем пост? А чтобы научиться уважать Божий закон. А Божий закон в чем? В том, что не кушать и не пить разве? Он сам так создал. Машину неси, бензин и масло не зальешь, пойдешь дальше. Чих-пах и все, стоит. Шикарная машина. А Аллах Тааля так сделал, что ты должен и кушать, и вот в этом мире еще и в туалет ходить. После этого. Сэкономить? Да нет. Аллах Тааля Ар-Раззак, дающий пропитание без счета. Зернышко бросил, два, есть некоторые хлеб, там рожь, пшеница, некоторые 75 дней, другие 80 дней. Вот все развитие, и все готово. На всю зиму, не только на всю зиму, на несколько лет даже хватает. В прошлом году больше, чем 130 миллионов тонн во всей стране было. То у отдельно и доплатили. Техническое обслуживание. Даже дома. Канализация. Чистить надо. Дымоход чистить надо. Трубы чистить надо. Аллах Тааля на целый месяц профилактику. В этом месяце не нажираться. Да. Хочется, особенно молодежи. Но это не только профилактика. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, сумму тасихху. Соблюдайте пост, будете здоровыми. Здоровье прибавится. Это не диета, которую прописал врач. Это настоящая профилактика, которую предписал Всевышний организму. Но в человеке ведь не только организм, это же не животные. Высшее создание Всевышнего, у него еще есть разум, у него еще Аллах Тааля дал сердце, которое не только для того, чтобы кровь перегонять, а чтобы чувствовать. И вот здесь Аллаху Субхану ва Тааля
посмотрим, как соблюдать. Это можно, это нельзя. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он говорит, «Ман нам яда кавда зури вал рамада бихи, фалейса лилляхи хаджатун фи ан яда та'амаху ва шарабаху». Кто не остерегается лжесвидетельства, обмана, интриг, у Аллаха нет никакой надобности, хотя бы нет в том, что он пост соблюдает. Не нужен Аллах Таля такой голодан и такой пост. Кирактуль Аллаха Бану, хотя не угодно. Даже при завершении поста пост соблюдал целый месяц. И таравих, и все. Но на всякий случай фитра садака. Пропитание одного человека. От каждого в семье, даже если в этот день ребенок родился, даже за него раздать бедным, неимущим и сиротам. В хаджи. Если тюбетейку одел, барашка режет. Ногти порезал, не положено, опять барашка режет. И раздавай, корми людей. Вот так Аллах Таля учит помогать друг другу. Ребенок родился. Сын родился, два барашка зарежь, накорми. Дочка родилась, хотя бы одну барашку зарежь и накорми, чтобы они тоже радовались. Очень много здесь предписаний и опасностей. Один день только. Если ты покушал, забылся. Пост нарушается? Нет. В книгах написано дальше. Рамазан. Ты видишь, что кто-то кушает. Если это молодой человек, здоровый, подойди ему и скажи. Ты что, забыл, что ли? Рамазан же, как ты кушаешь? Ай, забыл я. Но если это пожилой человек, старый человек, сидит и кушает, лучше не говори, пусть кушает. Зачем? Потому что его пост не нарушается. И у молодого не нарушится, если ему никто не скажет, если сам не вспомнит. А потом вспомнит, все равно остаток дня не кушает, этот пост у него не нарушается. Значит, дело не в том, что он кушал, не кушает. Он соблюдает божественные правила. Божье установление Аллахом амрин ути, Божье повеление исполняет. А если сам по своей воле начал кушать, штраф 60 дней подряд ураза держать, 2 месяца. Не может 60 человек накормить. Все равно. Если в состоянии, если есть достаток. Нет, ты чё? Ты об этом. Кайся. И Аллах тебя простит. Смысл тогда в чем? Ибадат. Аллах Раббуль Аламин после всех перипетий в Священном Коране о Рамазане, о соблюдении поста говорит, кто в сафари был, кто больной, или мать кормящая, или беременные, им скидки есть. А в самом конце Аллах тогда говорит, «Юриду Аллаху бикум аль-юсра, валя юриду бикум аль-юсра». Аллах тогда вам только легкие дела желает. Облегчение Он вам желает. «Валя юриду бикум аль-юсра», Он вам трудности абсолютно не желает. Он не хочет, чтобы вы голодными ходили. Или сэкономить на этом. وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. А только чтобы вы полный месяц число этих дней завершили и восхваляли Всевышнего и славили Аллаху Субхану ва Тааля Аллаху на такбирлер на этом. Только для этого. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Может быть, вы будете благодарны. Значит, соблюдение поста и благодарность Всевышнему, альхамду лилля,
Я целый месяц могу соблюдать пост. Здоровье его, альхамдулиллях. Слава Всевышнему. И в это время организм твой очищается. И рух, душа поет. От радости того, что ты не какой-то, ой, это мы, это не надо проходить. И какой-то образ. Ураза можешь соблюдать. Нигде не щипнет, нигде не болит, нигде не скрипит. Альхамдулиллях, альхамдулиллях. Поэтому радоваться три дня. Подряд. И за это время, за целый месяц, это один день поголодать, два дня поголодать, это еще спортивный интерес. Целый месяц, тогда ты уже знаешь, когда по телевизору видишь, вон в Африке там дети, ребра все торчат. 5-6 килограмм ребенку. Сообщение, там вот столько человек погибло от голода, в Индии, в Африке и прочем. Это для нас как будто сказка только. А тут целый месяц, когда просто пост соблюдали, это чувствуешь, ай-яй-яй-яй-яй. Как? А на этом, на твоей же улице, в твоей же деревне, в твоем же городе, среди знакомых, которые еле-еле день с другим днем связывают. И об этом. Именно поэтому и пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорил: «Мен бата шабранан, ва джаруху джаирун». «Мен амана бимен бата шабранан, ва джаруху джаирун, ва хуа яламу». Кто заснул сытым, зная, что его сосед голоден, он по-настоящему не уверовал, говорит пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Не должен быть человек равнодушным. Это как будто ибадат. На самом деле ибадат ради Всевышнего. Но Аллаху Субхану ва Тааля желает, чтобы мы проснулись от равнодушия. Думали не только о себе. В первую очередь о семье, о родных, о близких, о друзьях, о соседях, о всех тех, кто тебя окружает. Потому что каждый человек даже верит, не верит, он является высшим творением Создателя. От равнодушия. А что у нас происходит? В дороге кто-то обгоняет тебя. Ты лаешь, он говорит. Некоторые даже выходят, разбираться начинают, драться начинают, или машины портить начинают. Значит, этот скандал, еще до того, как произошел, он в сердце происходит, чтобы вот это сердце очистить, чтобы разум очистить. Он такой же человек, может куда-то спешить, может у него мать умирает, и может ребенка в больницу отвезти надо. Ты лучше за него помолись. То, что ты в кабине ругаешься, материшься, вред только тебе самому. А если ты помолишь и попросишь Всевышнего, а Аллах, дай ему хидаят. Доброе расположение людей. Поэтому дин, религия, вера – это божественный мироустав. Закон жизни, установленный Всевышним. И пока в какой мере мы его соблюдаем, в такой же мере Аллаху Субхану ва Тааля даже больше дает свою благодать, баракат мира ва Тааля. Тұрмышымызда Аллах құшқанша ешеген сайын, Аллах Тааля тұрмыштың баракатын арттыра. А для этого связь среди людей должна быть. Связь. Прежде всего это родственные связи. Братья и сестры. Мать, отец один. Но не только у твоих братьев и сестер. У всего человечества самые первые – Адам и Ева, Адам и Хава. Это не должны забывать. Даже животные и то свой род и свой вид знают.
А люди, высшие творения Всевышнего, это должны осознать. И помогать друг другу жить. Аллах Субхану ва Тааля мало вам все может дать и сразу. Но он испытывает в этой жизни, потому что жизнь в этом мире не вечна. Мы возвращаемся обязательно. Приходит день. Не обязательно кьямата ждать. Мэн мэта факада камат кьяматуху. У кого аджаль подошел и смерть подошла, его кьямат уже наступил, говорит пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И во время раита мы слышали, как Аллах тебя спросит. Я болел, а ты не пришел меня навестить? Спросит у каждого человека. Я, Аллах, как я могу тебя навестить? Как можешь ты болеть? Аллах тебя скажет, а вот твой друг или сосед, или родственник, дальний или ближний, он болел. Если бы ты пришел туда его навести, ты бы нашел меня там. Я просил тебя накормить, ты не кормил. Я просил тебя напоить, ты пожалел. Если бы пришел, ты нашел бы меня там. Вот Аллах Субхану ва Тааля каждого спросит. А пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, Аллах Раббул Аалямин на каждого человека за сутки, за день и ночь 360 раз смотрит. 24 часа разделите на 360. Каждые 4 минуты. Даже родители, мать кормящая, может только она каждые 4 минуты смотрит. Может. А может и не успевает. Особенно если двойня или тройня. И мы это никогда не должны забывать. Когда вместе только и жить, и радостно, и Аллах будет доволен. Именно поэтому даже намаз, обычный намаз, когда джамаатом в 27 раз больше, как будто целую неделю совершал намаз, из-за одного намаза. Вот сегодня раит и пятница. Во времена пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, если так совпадало, даже джума не читали. Достаточно было и на войне. Потому что цель уже найдена. Собрались, увидели друг друга, вместе помолились. Дальше. Но мы пришли еще. Потому что мы жаждем. 30-40 лет тому назад и мечети было на десятки-десятки только на весь Советский Союз 300 с лишним. И были времена, когда только на кладбище украдки могли молиться. Полнейшая свобода. 7,5 тысяч мечетей построено в нашей стране, во всей России. За 18, за 20 лет. Ни в одной стране мира, даже в арабских, такого не было никогда. А у нас это уже повторилось второй раз. После революции было так. За 11 лет 7 тысяч мечетей построили. И вот сейчас это говорит о том, что вера, иман и баракет от Всевышнего не покинули нас. Именно поэтому мы ценим духовно-нравственные ценности. И намаз, и руза, и закят, и хадж. И то, что халяль-харам, разбираемся. Все это должно быть естественно. И в этом никакой гордыни не должно быть. Потому что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, придут такие времена, когда соблюдать Божие установление будет так трудно, как будто в руках угли держать. Если в руках держишь угли, горят руки. Если бросишь, и холодно, и голодно. Но человек в этот мир приходит и возвращается в мир вечности. А может даже таким праведным жить. И придет такой день, когда он потеряет вкус и веры.
станет неверующим и таким помрет и в джаханнам попадет. Шайтану делать нечего. Поэтому всю жизнь старайтесь, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, сохранить веру. А сохранить веру — это вот и эти ибадаты, и наши взаимоотношения между собой, и в семье, и в обществе, в государстве, в стране, во всем мире. Мы должны осознавать, что пришли сюда не навечно. И Господь милости своей не покинет нас и не будет кьямата, пока мы живем по-божески. Именно поэтому пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорил: не будет кьямата, я не знаю, говорит, когда он будет, но не будет кьямата, пока на земле есть хотя бы один человек, который старается жить по-божески, верит во Всевышнего Создателя и старается жить по-божески. Шукрана. И поэтому сейчас эти дни — время молитвы. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. И если спросят тебя, рабы мои, где же он, Аллах? Один пришел, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, араби из пустыни, бедуин, посту путал. Я Расуллах, где Аллах? И если он близко, мы шепотом будем просить: я Аллах, дай нам это. Если далеко, мы будем кричать. И вот Аллах Таля этот аят посылает. Если рабы спрашивают тебя обо мне, скажи им, я очень близок им, ближе, чем даже шея. Уджибу даруат ад-даи ида даан. Несомненно, я приму молитвы молящихся. Фальястаджибу ли валь юкмину би лааллахум яршудун. Пусть они примут мои повеления, уверуют в меня, и, может, всю жизнь смогут жить и идти по праведному пути, говорит Аллах Субхану ва Тааля. В Рамазане этот праведный путь мы поняли. Не хлебом единым живет человек. И поэтому люди относиться должны друг к другу как братья и сестры. И молить Всевышнего о прощении грехов. И помогать друг другу. И тогда, несомненно, как и в прошлые века, когда не было ни компьютеров, ни машин, ни электричества, ни газа. А и сейчас чуточку одна проблема, как рабов кричит. Кто-то должен это сделать, или государство, или кто-то должен помочь. Жить и помогать другим, и находить истину, и помогать другим. Если слово не можешь, если слово не принимает добрым примером, вот тогда мы удостоимся, несомненно, милости Всевышнего. И пусть Аллах Субхану ва Тааля примет наши чистосердечные дела, которые совершались в этом благословенном месяце. И пусть даст мир и спокойствие нашей отчизне и всему миру. Прекратятся войны, и люди в мире и согласии соревнуются только в добрых делах, в благочестии и праведности жить. Пусть Аллах даст нам жизнь свою и увидит эти благословенные месяцы и праздники в добром здравии, в мире и спокойствии. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام. اللهم صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واهدم من خذل الدين. عباد الله،
عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.